Запах пороха, грохот орудий и боевой настрой. Так проходит завершающий этап командно-штабных мобилизационных учений с участием резервных формирований Министерства обороны Республики. Главнокомандующий вооруженными силами Абхазии президент Бадыр Гунба и вице-президент Беслан Бекбаева посетили мобилизационные учения. Главная цель – повысить боевую слаженность органов военного управления и уровня полевой подготовки личного состава. Товарищ главнокомандующий вооруженными силами Республики Абхазия, войска Вооруженных сил Республики Абхазия и Вооруженных сил Российской Федерации совместным действием по плану учений готовы руководитель учения, начальник генерального штаба, генерал-полковник Савченко. Здравия желаю. Особое внимание уделяется организации поставок резервистов и техники, что является ключевым элементом выполнения боевых задач. Учение направлено на отработку действий офицеров в условиях, максимально приближенных к реальным. Закрепляются практические навыки по приему и распределению военнообязанных, находящихся в запасе, уточнению на местности решений командиров резервных подразделений, ответственных за оборону. В соответствии с планом подготовки Вооруженных сил Республики Абхазия на 2025 учебный год в период с 14 по 17 апреля проводится командно-штабное учение с группировкой войск «Восток» и командно-штабное мобилизационное учение с 4 и 5 стрелковыми бригадами резерва. Сегодня на последнем этапе учений одновременно на двух полигонах Цабал и Нагвалоу проводятся практические мероприятия с боевой стрельбой. Тема ведения оборонительной операции. В соответствии с учениями задействованы все виды, рода войск, специальных войск. Кроме того, участие принимает и межведомственная группировка войск, состоящая из других силовых структур Республики Абхазия. Благодаря внедрению передового опыта на командно-штабных мобилизационных учениях резервисты получают уникальную возможность улучшить свои навыки и повысить профессиональный уровень. Президент Бадыр Гунба и вице-президент Беслан Бекбаева не только наблюдали за учениями, но и сами произвели выстрелы из крупнокалиберного пулемета, а также испытали ручной противотанковый гранатомет. Бадыр Гунба дал хорошую оценку командно-штабным мобилизационным учениям с участием резервных формирований, особо подчеркнув важность укрепления обороноспособности республики. Безусловно, для нас самое главное – обороноспособность нашего государства, нашей страны, безопасность граждан нашей страны. Я уверен, что ваш опыт, навыки, стремление обеспечить безопасность нашей страны создаст благоприятные условия для нашего государства. Еще раз благодарю вас за то, что вы проявляете гражданское отношение к своей стране, за вашу гражданскую позицию. И дай Бог, чтобы мы имели возможность применять оружие только на боевых учениях. Спасибо, благодарю еще раз. Военная практика – важнейший элемент повышения боеспособности войск. Проведение учений решает сразу несколько задач, ведь именно в полевых условиях войска и каждый солдат в отдельности могут проявить себя по максимуму. В целом, в ходе учений был отработан динамичный характер современных боевых действий. Алика Трапшаляс Курсай, Алексея Гухава, Абхазское телевидение.